Бля, ну ты какой-то серьезный, знаешь. Ну, конечно, это же вам не Тында какая-нибудь. Что сказал, что я в Тынде? Мне до Тында еще, сейчас скажу, сколько километров. Километров, наверное, 300. Это правильно. Знаешь, у нас страна большая, э, просто прекрасная. Чего-то я тебя не вижу. А, да, я просто в монитор ушел. Не надо уходить в монитор, оставайся с нами. Оставайся, мальчик, с нами, будешь нашим кораблем. Ёбангроб, <laughs> это что такое вообще? В смысле, это песня такая. Да? Да. Даже не знал. Так, мне 280, ну, 280, 208 километров до Тынды. Лампов Китае покупал, до Китая ближе, наверное, да? Не, до Китая дальше. Понял. Это ж Китай, Амурская Китай область, был... правильно? Ну, Тында, да, я не в Амурской области. А в какой я в Якутии. Я, ты почетный якут региона? Ну, типа того, да. Молодец, молодец. Заслуженный человек, сразу видно. Главное, совершеннолетний. Конечно. Это прекрасно. Прекрасно. Знаешь, это, это как говорят, знаешь, а вам есть 18? Я, я всегда отвечаю, 18 нет. 26 есть. Это остроумно остроумно. Нам такие нужны. В армию не хочешь пойти? Ты же родину любишь. Я же сразу вижу, Родину любишь. Кто сказал такую хуйню? Не любишь родину? Ты иноагент. Получается. Ужас. Вообще не говори. Эх, значит, город Якутск, я так понимаю, да? Не. -не. А какой город? Нерендь. -не. Но я хочу тебе своих коллег прислать, чтобы они с тобой побеседовали о любви к родине. А зачем? Ну как, все должны родину любить, а ты не любишь. А так ты же вроде с Украины. С какой Украины? Белгород это Российская Федерация. Я смотрю, ты еще и рецидивист, уголовник, кроме всего прочего, да? Нет, у, у тебя просто в этом показывало то, что ты типа ты с Украины. Не знаю, что у меня там Когда показывает. Это не, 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 граница не. с Украиной. Здесь работают средства родина. Это нет, нет. Это я знаю. Ну здесь РЭБы работают. И так далее. Это причем не VPN. А, принципе, это РЭБы. Краснуха, Лейер. Причем это не болезнь. Вот Заметь, меня... это не болезнь, это, это не, ну, средство радиоэлектронной болезни. Это прекрасно, типа у меня знакомые как с одной стороны, так и с другой стороны служат, поэтому я в курсе вообще всей ситуации. Угу. Ну так а что ты не хочешь послужить с одной из сторон нашей? Для чего? Для какой Родины. Смысл? Нашему царю показали, что умрем все за него как один. Потому, что, -то -то хуйня, потому нет. что нас нарожают еще, а родина у, у нас одна. Блять, ну ты как будто, вот я тебе говорю, как будто ты с Украины. В смысле, у нас, у тебя две родины? Ты меня пугаешь, братец. Братец, да, блядь, да почетный, Украины, да почетный знаю, якут региона, что, ну, ты меня напрягаешь. Не, наши так не говорят, слышишь? В смысле не говорят? А, вот родина вот у парень. нас одна. Даже Жуков говорил. Бабы еще нарожают. В смысле, а Жуков не наш? Ты Жукова не любишь? Я тебе Жукова цитирую, а ты мне говоришь, что наши так не говорят. А кто это ваши? Ваши это кто? Кого вы, на, про, кого про, вы про, называете что, нашими? Сам, там, вся хуйня, вот это. Ну как? Наши. А как в, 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 вели, в величайший лидер планеты. планеты? Как его еще называть? Ну, можно императором назвать. Нихуя себе. Вот это да. Это шок контент какой-то. Ну какой контент? У нас величайший лидер планеты. Да. Ну, разве нет? Стопудово. Вообще во всей галактике. Все, все галактические, я бы сказал. Да. Да. Друг э, Кин Чен Ина. Они, как известно, недавно на а, Солнце высаживались. А, да. Ты же в курсе, что Северная Корея да, высаживалась на да. Солнце? Слышал такое, mm. был репортаж. А соседи наши, соседи эфир. наши из Украины, море выкарпали черное. Я не вижу Но... твоего лица. Как Значит... я могу разговаривать с одной третьей частью головы? Давай-ка, поворотись, косын. Поворотись, косын. Кому? Тараса Бульбу цитирую. Знаешь, кто такой Тарас Бульба? А, это, это знаем, это, это читали. Так вот я цитирую, он же говорил, поворотись к сынку. Да я просто не понял, ты, я, мне показалось, ты этот, э, сказал, обратись к Косенко или что-то типа того. Ну, можешь обратиться и к Косенко, я не, не, возражаю. А сейчас я прошу тебя показаться, потому что, ну, как бы, правило чат-рулетки, я подразумеваю, что собеседники беседуют друг с другом, а не с лампочкой из Китая. Обижаешь, она с Малайзии что у вас в Малайзии? Я говорю, она с Малайзии, а не в Китае. Ну какая разница? Ну да, и там, и там узкоглазые. Да в Якутии тоже узкоглазые. Кто узкоглазый? Ты фашист, что ли? Я не. Ну а что ты людей не назыв... не Что ты людей какими-то оскорбительными прозвищами называешь? Почему? Они наши союзники. Я не спорю. Северные корейцы, китайцы, Китайцы вообще наши хозяева. Сред знает, они вон бяки-то закручивали тоже хорошо так. Ну так я и говорю, хозяева. Ну да. Не союзники, хозяева. Ну какие же они нам союзники? Союзники это когда рядом с нами воюют в одном окопе. А когда рассказывают, что нам делать, то это хозяева, не союзники. Бовтик. Я иногда встаю, звук вымкнутый, а иногда не. Здорово, чебуреки, чебоксары, чебурашки. Чебурашек нет. Ой, это не тебе, привет. Что столько слов. Это вы я изучал. не тебе, я Окошко, разговаривал тут в, в соседнем окошке. Mm. Откуда ты сам? А вы откуда? А? Вы откуда, Почему ты вопросом на вопрос отвечаешь? Я же тебя спросил первый ответ. Вы же назвали город. мой город, а я вас спрашиваю. Какой это... город я твой назвал? Чебоксар, вы сказали. Я Чебоксары. процитировал Чебоксары. Из... Я из мультфильма процитировал фразу человеку. Помнишь, что про Откуда? Хорошо, давайте по-другому. Так ты из Чебоксара или Чебуре? Откуда вы взяли? Что вы из Чебоксара? Я не из Чебоксар, я из города героя Белгород. Вы откуда вы взяли момент? То, то, что есть Чебоксар. То, я про все. вас вообще, я, ага. я, я не знаю, откуда вы. Может, вы из Чебоксар. Может, и с Чебоксар. А, так чисто... Я, пары, не с, вами, я не да. с вами разговаривал, с другим человеком разговаривал. А вы из Чебоксара? С кем? С кем нет. А что у вас 100 долларов за спиной висит, Чебоксары? Да это же клише, не разбираешься, что? Нет. Поясни мне, пожалуйста. Не разбираюсь. Ну, есть Google, подчитает он. Не, явно... что такое клише, я знаю. А при чем тут 100 долларов на твоей спине, за твоей спиной? Ну, я не знаю, при чем здесь 100 долларов. Бог... Ты богат... за 100 долларов? Боготворишь... Я... Боготворишь американские Большой... доллары. Большой вот Боготворишь американские доллары. Вместо иконки повесил. Да, нет, а я Так, не наш видишь? ты человек, не наш. Я так сразу заподозрил. Что-то не то в тебе. Вот как-то не наш ты человек, явно. На доллары молюсь. Давай расскажи. Давай На доллар молюсь. Ну а зачем ты повесил на стене доллар? А почему ты Владимиру Владимировичу такого не говоришь? Я верю во Владимира Владимировича. А, на Биулиной. Подожди, стоп, стоп, стоп. Куда? Не петляй дальше. Почему ты ВВП не говоришь? Либо на Биулиной. Ничего, не понял. В ВВП, а что я делаю? Почему они на доллар молятся? Они? Они, ну, я не знаю почему. Но я-то не молюсь на ну, доллар. Да, да. Что ты мне сейчас это говоришь? Ну, а ты почему на не молишься? Пиши пить, да. Но у меня есть свой интерес вот все. В этом долларе у меня есть свой интерес. Mm -hmm. Mm -hmm. А что же делать будем? Я не знаю, у тебя спрашиваю, почему ты говорю, у меня Сколько сейчас в Сколько, письма сколько, письма сколько пишешь? чебоксарах сейчас реальный курс откупить? Вообще без понятия. Что-то не понял, я. Область, ну, в Нижегородской области сейчас курс откупить примерно, я не знаю, там продажа очень высока Идет от банка. Ну да, я про продажу говорю, сколько. Откупить, да. откупить сколько? Ну, продажа какая? Ну, я не знаю, посмотри. Ну, ты не можешь Откуда мне сказать, это, что да, ли? Это секрет. Я не пойму. 86-85 рублей. Сколько? 85? 86-85 рублей. Нет. Дорого. Раньше было по 60 Это копеек. Продать. Это продать. А купить там 90, мне кажется. Дорого. Раньше было по 60 копеек, было значительно лучше. Ну, как бы раньше, раньше было вообще все по-другому. И мясо кушали как бы не пичканное всякими антибиотиками. Ты пичкаешь мясо антибиотиками? Да нет, мне кажется, компании печку ни разу нет. Я не прав. Да я не знаю. Я ем мясо, так сказать, собственного хозяйства. У тебя свой дом? Да. А, ну то есть у тебя там и свиньи, свиньи коровы. И... Бараны, баранов достаточно много. А, баранов чисто. Есть, ну, ну и свиньи, свиньи там. есть, конечно. Куда же без свиней это? Ну, не знаю, что уже года три, но свиньи не ем. А что? тяжелая пища. Антибиотики мешают. Нет, зачем? тяжелая пища ты не слышишь. А ты легкую пищу предпочитаешь? Ну, свинина именно всегда жирная идет. Ну, я спрашиваю, ты легкую пищу предпочитаешь? Ну, вот организм не воспринимает. Перья, вату. Перья, вату, да, перья, вату. Ну, да, это очень полезная перья. пища. Не, не стану с тобой спорить. Очень полезная. А сам я ж тебе сам сказал, что, у меня же хозяйство свое. Хозяйство. Я не, в вагу, попробуй, М -м -да. не, не, не буду, не буду. Я, пожалуй, оставлю эту прерогативу тебе. Кушай, кушай, дорогой, не обляпайся. И перья, а, и вату. Ну да может, да, да, ты. ты, ты. Мне-то куда ляпаться, там перья, вата, как Ну, согласен, согласен. Ну, согласен. Ну, вот о чем. Здоровье, о чем здоровье береги. Главное, голову не напрягай, Моржачок не напрягает. Да, вроде не напрягается. А знаешь, что такое мужичок вообще? Нет, Зачок, откуда, откуда, откуда? Нет, нет. Перья знаю, вату знаю, мозжечок не знаю. Кстати, мозжеч... мозжечок, не знаю. мозжечок, кстати, относится Подожди. к легкой пище или нет? Подожди, зачем ты говоришь да. за то, чего ты не знаешь? Ну, как-то просто... говорю и говорю, что надо было, а спор... так, что там надо было спросить так, типа, разрешение, прежде чем слова... говорить, да? Не-не, так типа вспомнил слова, как... Да-да-да, я... знакомые слова вспомнил, вот и повторяю мозжечок, например. Все, поясни хорошо. мне, поясни мне неразумному, что же такое мозжичок. я же тебе веду уже до Нет, ты меня спросил. Я сказал не знаю. Поясни мне неразумному, Но что я такое я... Где можно найти? Что все? такое мозжичок? Поясни, пожалуйста. Я ж тебе говорил, что где все можно найти. Что ты мне говорил? Я же говорю, не коуч какой-то. У тебя есть интернет, пожалуйста. Откуда у меня интернет-то что? А как мы сейчас с тобой разговариваем? По телефону. Ты ко мне позвонил? Ну, конечно, я. Я скучал по тебе. А, мне... а, зачем ты ко мне позвонил? Скучал по тебе. Думаю, кто же мне перья поставлять будет? А, так мы с тобой не знакомы. Как Чебуреки, пости. чебоксары. А, то есть ты отказываешься да. от того, что мы с тобой знакомы. Да после всего, что между нами было сейчас, я обязан на тебя жениться. А что между нами было? Перья. Вата, блядь. Сука. Перья, вата Да ты говоришь, ничего не было Я обязан на да, тебе жениться нет, просто 100 долларов опять Смотри, Мы с тобой преступлением повязаны Антироссийским Антироссийским Доллары, доллары Есть такой закон, что нельзя 100 долларов вешать На стену Нет, 100 долларов на стену Если бы ты туалет обклеил 100 долларами Купюрами, вот это я понял А ты же кону повесил ну, если ты знаешь, что такое USDT, ты поймешь? Mm -hmm. то, что... Да, да. Нет, я не знаю. Ни Моржачок не знаю, ни Клише не знаю, ни USDT не знаю. Кстати говоря, а что будем делать ну, с поставками. А, да. Что будем делать с поставками, с поставками хрящей в Китае? Что будем делать? Хрящей? Да. Он, мы же Владимир Владимирович заключил контракт на поставку хрящей в Китай. Не хрящей, что там что Как не хрящей? Хрящей, хрящей. Кстати, что такое хрящи, я тоже не знаю. На всякий случай слушаю, чтобы ты не спрашивал. Извиняюсь. Что, валютчики звонят, да? Как там доллар? И что такое -то, топинамбур? Я тоже не знаю. А пенамбур я тоже не знаю что там пинамбур? не знаю мы вот заключили с китаем договора на поставку хрящей это пинамбура не знаю что это такое как поставлять вообще ума не приложу вот я не знаю тут я опас. ну у тебя же интернет есть или тоже нету Конечно, есть. есть Посмотри, есть. кстати, давай сейчас вместе с тобой. Обязательно свободное обязательно. время, обязательно. обязательно посмотришь. Потом в следующий раз мы с тобой встретимся. Ты мне просветишь по поводу хрещей, табрамбра, э, клише. Клише и что-то еще забыл. Напомни, пожалуйста. Нет, клише это вам надо образовываться. Mm. Так ты же мне там расскажешь. Попал. Ты же не хочешь рассказывать. Зачем мне тебя рассказывать? Я сказал Я с вами да? на вы, а ты мне вот это тычешь. Кепочка у тебя хорошая, очень нравится мне. А почему я должен с собой говорить? Не, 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 не должен, не должен. Хотя после всего, что между нами было, я должен на тебя жениться. Вот и я про это говорил. Вот и я Вы говорю. уже близкие люди. Ладно, Только... все, все. Значит, на свадьбе встретимся. Давай. На какой? На какой? На какой-нибудь. Все, давай. На какой-нибудь встретимся. te build blue